ситуация спокойная, не было никаких провокаций, никаких обстрелов, которые продолжались. Вот вчера было 10 раз в течение дня. Вот, вчера только утром было два обстрела, и после этого спокойно. Вот сутки мы имеем пока стабильную, спокойную ситуацию. Это дает возможность нам дальше обеспечивать дальнейшее укрепление инженерных сооружений по защите не только Мариуполя, а в целом линии обороны от Широкина до Павлополя. Что касается топельного сезона, то у нас проблема как раз с теми городами, о которых я сказал. Это касается Красноармейска, Доброполе, Селидова, Крас... Красноармейск, великоновоселов как Курахова. Там, конечно, нет воды сейчас, и это главная задача нам восстановить водовод. Это то, что задача номер один. Но если не будет воды, то мы не сможем обеспечить отопительный сезон. Поэтому у нас там до... 15-17 октября нам нужно будет восстановить водовод. А все остальные города? Все остальные города, слава богу, должны быть обеспечены. Проблема есть там по малым городам, по, Шах... по Шахтерску и Торезу, но я думаю, что мы вот за этот период сможем все-таки обеспечить запуск котельных. Ну, Где-то может быть там одна-две котельные, а в целом, конечно, сейчас делается все местными властями, чтобы успеть к отопительному сезону подать горячую воду. С городами в каким образом там обеспечить сезон расчеток, ну, уже там, В любом случае там еще есть руководители районных администраций, городских администраций, заместители, руководители коммунальных хозяйств, которые сегодня занимаются. Понятно, что средств для восстановления недостаточно, но тем не менее изыскиваются средства для того, чтобы вот как-то подготовиться к сезону. В тех городах, которые освобождены, там у нас работа идет очень хорошо и там проблем не будет. Там, где оккупировано, где оккупированное, конечно, Донецк, Донецк будет обеспечен, Макеевка тоже будет. По остальным городам есть вопросы. Вы сказали о восстановлении, об оборонной инфраструктуре, которую вы строите вокруг, ну вокруг. Вокруг Мариуполя. есть какие-то сроки окончания таких работ? Да, этой неделе мы должны закончить. И что включает в себя линия обороны, Это вопрос к военным. Это достаточно хорошее сооружение, которое позволит Мариуполь обеспечить защиту, не только Мариуполя, а в целом от Мариуполя до Волноваки, обеспечить полную защиту, вне зависимости от количества сил и средств противника. Это вокруг Мариуполя строится? Это вот восточнее Мариуполя, от Широкина до Павлополя. А сколько масштабное разрушение в восточной части, там где обстрелы идут по ночам? По в районе Толоковки три дома пострадало, вот это такие самые большие, я сегодня утром говорил с мэром, мы сейчас делаем все, чтобы быстро восстановить. Вот. Есть проблемы там по заправке, ну, скажем так, не критического характера. Заправку полностью уничтожили, вот. попали тоже э, там станции сжиженного газа, тоже она разрушенная, вот. есть разрушение блокпостов небольшие. Ну, в целом инженерные сооружения выдерживают э, все удары тяжелых орудий и минометов.